конкурс дети читают стихи. Толкачева Эвелина, 7 лет. Петр Шимановск, Амурская область. Петр Комаров, Сойка. Непоседливая Сойка хитрым телом завита. Пересмешничает Бойко возле каждого куста. Всем она дает уроки и сама за полчаса утро сдаю у соломки, перехватит голоса. Петухом зовется звонко, фыркнет кошкой у окна. Передразнишь ребенка молодого скакуна. Лесолуб идет пилой, Сойка вертится юлой. Глаз жемчужный завела и запела, как пела. Все слышит, шальная птица, потерявшая.